Друзья, приветствую вас! Это вторая часть дневного обзора, дополнение к первой, ответы на вопросы по акциям, а также наиболее интересные активы, что с ними будет, куда пойдет цена. Так, ну сейчас в 3 часа вышли данные от Управления по энергетической информации США. Выжимку по ним я опубликовал в своем телеграм-канале. Здесь график и, соответственно, кратенько выводы по нефти, по газу. Но на что хотел обратить внимание. Вот текущий рост цен на нефть, он отчасти связан с тем, что в Америке из-за сезона ураганов сложился ряд факторов, который привел к тому, что нехватка нефти на фоне эвакуации платформ, а также роста потребления нефти в самой Америке и в Азии. Это привело к росту цен на краткосрочные нефтяные фьючерсы, и сейчас весьма вероятно, судя по этой информации, ожидается коррекционное движение вниз цен на нефть. Значит ли это, что цена на нефть просядет? Ну, в принципе, есть потенциал такого движения на 45. Вообще, я согласен с их прогнозом относительно того, что они видят среднесрочно цену на нефть в районе $40 за баррель. Это соответствует диапазону 47-42. То, что, в общем-то, средняя температура по больнице, по всему миру, которая устраивает нефтедобытчиков. Ну и для восстановления мировой экономики на текущем этапе нужна дешевая нефть. Но поскольку рынок это достаточно сложная система, многокомпонентная, я все-таки предлагаю ориентироваться на пробой ключевых уровней по нефти, исходя из этого принимать решения. Потому что такой фактор, как восстановление азиатских экономик, никто со счетов не сбрасывал. А при восстановлении экономик нужна нефть, ну и нужен газ. Так, друзья, давайте начнем с акций Интеррао, поскольку по ним, во-первых, масса вопросов поступила, во-вторых, они сегодня растут достаточно хорошо. Но на самом деле, вот мы берем недельный таймфрейм, исходя из недельного таймфрейма, здесь вполне очевидно, что сейчас намечается отбой от нижней границы и движение. Ну, в идеале, по-хорошему, цель этого движения будет 5,8. Ну, как минимум 5,6. Так, далее дневной таймфрейм, уже переходим к дневному таймфрейму, чтобы определиться с целями. Что мы видим? Ну, здесь достаточно энергичное движение у нас пошло. Соответственно, это движение, оно уже подошло к верхней границе 5,3. Для того, чтобы пошел дальнейший безудержный рост, необходимо преодолеть вот это значение и проторговаться над ним, либо сразу пробить его на большом объеме. Если такое произойдет, у нас сразу формируется импульс движения. Первая цель это 5,6 и вторая цель это 5,82. Вот сюда вот. Так, далее 4-часовой таймфрейм. На что хотел обратить внимание. Здесь критично, чтобы произошло закрепление выше уровня 5,27. 5,27, 5,3. Хотя бы вот где-то здесь. В идеале в диапазоне 5,30, 5,35. Если сейчас в ближайшее время не будет закрепления хотя бы в диапазоне 5.27, 5.30, то наиболее вероятно, что отсюда возникнет коррекционный отбой и движение, цель которого будет 5,14. Вот сюда вот. И в том случае, если разворачивается более глубокий корректирующий откат и происходит пробитие 5,11, 5,10, то в этой ситуации мы увидим нисходящую траекторию движения по акциям этой компании. Такая ситуация, с моей точки зрения, на текущий момент, кроме как всеобъемлющего обвала рынков, она маловероятна. Здесь сейчас надо будет за ней понаблюдать, закрепится, не закрепится сегодня 5.27, 5.30. Если закрепится, чудесно, то скорее всего пойдет уже завтра, послезавтра рост с целью отработать 5.60, 5,8. Если будет отбой, то тоже неплохо, потому что, во-первых, можно открыть короткую позицию, во-вторых, можно ее здесь будет в диапазоне 5,16, 5,12 подобрать и ожидать, когда она опять будет расти и двигаться к верхней части консолидации. Так, друзья, далее Россети, обычные акции, но здесь ситуация достаточно такая непростая, потому что находится на локальных хаях, и здесь необходимо либо чтобы был пробой 1,77, и тогда будет движение к 2 рублям. Или же отсюда формируется коррекционный откат, и цель этого отката зеленая линия 1,41. Так, ну вот недельный таймфрейм. Здесь уже начинается хандра и попытка развернуться.
И здесь есть достаточно ясная поддержка, это 1,65. Вот уход на 1,65, его пробой наиболее вероятно завершит вот это нахождение у верхней границы. И, соответственно, отсюда разовьется коррекционный откат, цель которого сходить вот сюда, вот в этот нижний диапазон 1,44, 1,37, 39, вот сюда вот. Так, переходя к дневному таймфрейму. Но по дневному таймфрейму у нас сейчас как бы ситуация неопределенности, потому как дошли до верхней границы, и, видимо, здесь идеи и топливо закончились для дальнейшего роста. Поэтому, если рассматривать диапазон несколько дней, несколько недель, то я думаю, целесообразно подождать, в какую сторону она пойдет двигаться и как она будет взаимодействовать с уровнем либо 1,7577, вот этот диапазон, или как будет или не будет пробитие 1,65, 1,66. Если рассматривать более короткий временной интервал, 4-часовой, то получается сейчас акция, она не интересна ни для покупки, ни для продажи. Для того, чтобы принять решение, нужно дождаться. Здесь немножко более поджатая консолидация. Верхняя граница 1,72,5 и нижняя граница это 1,6812. Соответственно, приход к верхней и нижней границе будет понятно, как она настроена, пробить или отскочить. Вот. Но текущая формация указывает, что вот на данный момент времени более вероятно движение к верхней границе и попытка пробоя и по крайней мере тестирование 1.77. Так, друзья, далее Русгидро, дорогая любимая Русгидро. Так, ну что здесь? Недельный таймфрейм идет поджатие к уровню 80. Здесь все складывается достаточно благоприятно и высока вероятность, что вот это движение оно будет нацелено на пробитие 80, потом тестирование 84, а дальше у нее цель на 94. Я считаю, что у этой бумаги достаточно большой потенциал роста. Это связано, ну, во-первых, с ее направленностью, с себестоимостью ресурсов у нее. Да, есть определенные издержки, связанные с тем, что там нужны достаточно существенные вложения для обновления основных фондов. Вот. Но тем не менее она на протяжении 1-2 лет ближайших может показать очень впечатляющий рост. Если рассматривать среднесрочный таймфрейм, то есть недели, там, месяц-два, то вот если не реализуется этот сценарий с пробитием 80, то здесь скорее всего будет отбой и соответственно разовьется движение, цель которого будет потестить 74,5. Вот 74,5, если здесь возникает пробой, то отсюда ну, может быть первый сценарий это задерг на 71,5 и потом возврат. Вот. Но проблема в том, что если здесь будет пробой, то скорее всего она уже не остановится. И наиболее вероятный сценарий движения будет диапазон 65-63. Вот сюда, в это облако вероятности. Но на текущий момент больше факторов указывает на то, что сейчас будет тестирование 80 копеек, пробой и уход наверх. Так, но переход к дневному таймфрейму. Здесь у нас по сути идет проторговка с поджатием к верхней границе, которая 80, собственно говоря. И здесь для того, чтобы этот сценарий с пробоем не реализовался, необходимо, чтобы она пробила 77 и закрепилась. Вот. Если не будет пробития 77 и проторговки, то вот это все движение, оно сведется к тому, что наиболее вероятно будет пробой 80 и уход на 94. Но сначала 84, потом 94. Но опять же, вот смотрите, этот сценарий, он имеет право на реализацию в том случае, если не будет глобального обвала. То есть, если будет глобальный обвал, Русгидро, она против рынка не пойдет. Она также сложится, как и все остальное. Так, ну и вот 4-часовой таймфрейм. Здесь у нас сейчас наиболее вероятный сценарий это движение на 77.65. И в том случае, если не будет пробоя 77.30, 76.82 вот этого диапазона, у нас отсюда развернется импульс, цель которого все-таки сходить и добить 80. Так, друзья, и вот меня спросили по поводу такой экзотики, институт стволовых клеток человека. Ну что я могу сказать? Достаточно рисковая компания. Дело, в общем-то, она благое следует, но с моей точки зрения немножко по-другому вся эта технология будет работать. Я так полагаю, что это будет связано не со стволовыми клетками.
Так, друзья, ну вот месячный таймфрейм, у нас здесь четко прослеживается уровень 35, 35,5. Соответственно, если сейчас в результате отката он пробивается и происходит закрепление ниже 35, то мы весьма вероятно отсюда получим нисходящее движение, и цель этого движения будет уход в район 25-27, вот сюда вот. Есть и долгосрочная цель, вообще как бы по-хорошему их вот сюда вот куда-нибудь на 13 бы сгонять. То есть вот если будет заход сюда и потом никакого негатива не будет по поводу этой компании, это была бы, конечно, отличная идея для покупки, при условии того, что операционная деятельность их будет достаточно успешно протекать. Но на текущий момент то, что мне приходит в голову в наибольшей степени, это либо отсюда тестирование 35, и если 35 не будет пробито, то это отбой, движение с целью сходить на 46,5, обновить этот максимум. Ну, я не думаю, что здесь будет пробой движения наверх, хотя с учетом ликвидности и специфики бумаги могут ее утащить и на сотку, если звезды зажигаются, это кому-то нужно. Вот, но мне больше видится, что либо от текущих значений, либо по факту движения на 35, потом тестирование двойной вершины, отсюда пойдет коррекционный откат, цель которого будет либо 25, либо движение на 13. Вот. Но это исходя из месячного таймфрейма, и, скажем так, это мой субъективный взгляд. Да, здесь есть определенные признаки того, что пойдет рост в акциях этой компании, но здесь достаточно рисковая тема, и на долгий срок, мне кажется, если человек не находится в этой области, то в подобные предприятия лучше не заходить. Так, ну вот недельный таймфрейм. Здесь по сути идет попытка тестирования вот этой двойной вершины. Но опять же, видите, здесь четко прослеживается, что была раздача. Но на самом деле здесь немножко он с отклонением показывает. На самом деле раздача была 35-35,5. Когда происходят такие движения с большими объемами в верхней части траектории, они очень часто приводят к тому, что потом происходит очень сильный коррекционный откат. Итак, я не буду рассматривать более короткие таймфреймы по ней, там 4-часовой, часовой, наверное, здесь смысла нет. Просто общее впечатление, ощущение по поводу данного актива. Здесь нужно, я так думаю, ожидать либо когда она придет на 35, либо она когда пойдет тестировать вот эту двойную вершину. Смотреть, как там будет осуществляться пробой, какие будут сделки проходить, какие объемы, исходя из этого принимать решение. На текущий момент времени, с моей точки зрения, достаточно рискованно заходить в этот актив. Вот, и поэтому я бы рекомендовал пока понаблюдать и посмотреть, как будет разыграно 35 или 46, который у нее здесь двойная вершина. Так, друзья, ну все, спасибо за внимание. Надеюсь, я ответил на большую часть ваших вопросов.